Ну вот у нас сейчас достаточно неплохой ветерочек. Ветряк работает. Вот, сейчас мы зайдем, посмотрим, что ж он нам дает. Здесь идет завязка у нас через диодный мост. Вот. И сейчас секунду. Итак, продолжаем. Здесь идет развязка через диодный мостик. И вырабатывает он всего лишь. Здесь контроллер показывает 0,2-0,3 ампера. А вот этот контроллер показывает немножко другие показатели. 38, 0,5 ампер. Соответственно, выработка 16-17 ватт. 46 это, наверное, максимальная. Пол ампера в час. И 13 ватт в час была максимальная выработка. Ну, то есть, видите, всего лишь ток идет 26 вольт. И меньше ампера ток. То есть ни о каких 15-17 амперах вообще речи нет. Вообще изначально это был 24-вольтовый ветряк, который должен был выдавать, если не ошибаюсь, 400 ватт на 24, где-то 15-17 ампер. Ну, видите, 15 ампер, хотя ветер сейчас порядка 8 метров в секунду. Сейчас он проработал примерно час вот с того момента, как я подключил. И за этот час было выработано всего лишь 13 ватт. Вот такие дела. Ну вот прошло 2 дня, у нас сейчас работает ветряк. Как видим, приходит где-то 0,7 ампера, 0,5-0,7, иногда бывает 1 ампер. Всего 410 ватт. 410 ватт за 2 дня. 69, вот это не знаю, 11 ампер часов при 25 вольтах. Сейчас заходит с ветряка 14 ватт. Хотя ветряк молотит, но очень хорошо. Как бы я бы сказал, что он работает в полную силу. Тем не менее, с него приходит вот 20 ватт. 1 ампер приходит, видите, ток. Потому что ветер сейчас 10-12 метров в секунду. Достаточно сильный ветер. Но показатели не самые суперские.